Уважаемые зрители, всех приветствую на канале Рыболов-Копатель. Еще утро, поэтому кадры видео не такие насыщенные цветами. Темновато еще, друзья. Я уже на речке. Будем сегодня ходить вместе с вами, путешествовать. Как и прежде. Кто еще не смотрел предыдущие ролики, они, по моему мнению, были достаточно интересными. Откатитесь назад и обязательно посмотрите. Кто еще не соизволил подписаться, подписывайтесь, друзья. Ставьте палец вверх, пишите приветственный коммент. Это очень важно для развития канала. У кого проблемы с просмотром YouTube, заходите на Дзен. Кто желает поддержать, информация в описании и в закрепленном комментарии подскажет, как это сделать. Поехали! Ребят, в лесу красота, а на речке еще краше. Настоящая осень. С прелыми листьями, с запахами бродящих яблок, груш и того, что еще не доели дикие звери. Достаточно тепло еще, 8 градусов. Ребят, тут опять крепления какие-то. А вот такую штуку мы уже с вами находили, помните? Так и не написал никто насчет этого. От лыж это или нет. Под обувь. Там еще, кстати, кусок кожи. Вот. Видите, как подкрепление. То ли снизу, то ли сверху. Вот это было, наверное, вот так вот. Я не знаю. Но мне кажется, от лыж эта история. Тут вот кем-то давно выкопанная и брошенная. Это с конской упряжи. Как правильно называется, не знаю, ребят. Довольно интересная деталь, назовем ее, так сказать. Ладно, пойдем дальше. Короче, под молодым деревом сигнал. Вот сначала какой-то кусок короба выкапываю, а вслед за ним, смотрите, что-то круглое. Ух ты! Пуговица. То ли значок, то ли брошка какая-то. Требуется почистить. Действительно оказалось чем-то интересным. Может и кокарда, друзья. Ох, как бы не Вервольф. Ох, как бы не Вервольф. Блин, темно, еще плохо видно. Но видите? Буква W. Дубль В. Или как она правильно там называется. Что сверху как будто самолетик какой-то. Непонятно. Ну, что-то интересное, крутое. Потом в конце рассмотрим, помыв. Выглядит как пуговица или кокарда даже. Тут в бруствере большой сигнал черный был. Вот она. Кирка большая такая. Инструмент. Накануне сон был, друзья. Ну, это вот навеяно вот этими походами моими по лесам. Короче, лось вышел на меня. Причем вел себя
я бы сказал, не агрессивно, а даже дружелюбно. Лось, и у него целое семейство было. Лось, лосиха и трое лосят. Ну вот те, которые лосята, они на косуль как будто больше похожи были. И они все вместе такие, ну как бы ходили, что-то лежали там, такие вальяжные. Такой вот сон, друзья. Это батюшки мои, ребята. Тут цветное. Какая-то бирка. Пойдем помоем ее. Ну тут уже то ли имя Лев, ребята, то ли обозначение что-то левое. Алюминиевая такая. Самопальная. Наша советская. Тут еще одно. Еще с кожиной даже. Такое необычное стремя. В музей его. Насекомое пошло, ребят. У меня тут сигнальчик был. И смотрите, это рукоятка бритвенного станка. Внутри цинк, а сверху вот это алюминий, по-моему. Вон там что-то даже какие-то экстра. Ротбард. Станочек был, брились. Ребят, посмотрите, борщевики гиганты. Просто. Посмотрите, какие укропы огромные. Они свой аромат имеют специфический. И летом они пахнут, и сейчас еще продолжается эта история. В склоне у меня цветной сигнал. Почти наверху. Не пойму пока что. Прибор какой-то, что ли? Что это, ребят? Ух ты! Уехал вниз, бля. Что это такое? Я сейчас спущусь, подниматься потом очень тяжело, ребят. Поэтому пока убираю, потом помоем и посмотрим. Какой-то переключатель интересный. Там даже что-то написано. Идем дальше. Блин, я уже весь мокрый, весь грязный, друзья. Но этот склон мне нравится. Смотрите. Кусок адресной таблички. Сейчас почистим. Посмотрим. Кстати, кто не смотрел видео, в 2 шагах от киллеров, готовивших покушение на гауляйтера Кёнигсберга Эрика Коха. Посмотрите у меня на канале, очень интересное расследование и хитросплетение логических цепочек. Сейчас эту почистим, посмотрим, что за адрес там кусочек. Какой-то Хельм, инфантерия, Зибенциш. Давай дальше копать. А тут, ребят, походу современная находка.
Посмотрите. Походу грибник посеял. Пет Инокс, Франция. Надо загуглить будет, что за нож. Такой вот. Так, друзья, снова в склоне сигнал и панель с проводами вон. Жалко, надписи ни одной нет. И приборов. Ну, интересно, интересно, друзья. Интересная история. Какие-то спидометры тут были, тахометры, видимо. По-любому техника. Жалко, надписи ни одной не сохранилось. И шильд нету. Опа, ребята. Опачки. Смотрите, ножик. Серебряный, что ли, не пойму. Ручка. Сейчас почистим. Или посеребрение. Спартаковский, рустфраевский. Нержавейка, поэтому извинил не очень хорошо. Ручка внутри стальная, но вот она обтянута то ли серебром, то ли посеребрение, латунь. Жалко, не целый. Такой ножичек. На камеру еще получилось заснять, на удивление. Что там написано, не разобрать. Вот такой вот переключатель. Кто имеет представление, от чего, пишите. Интересно. Ребят, я наглухо весь мокрый и грязный, поэтому буду собираться. Смотрите просто на меня. Просто жесть. Весь с головы до ног. Цветнины всякой понабрал. Плюс вот пуговица вервольфовская, кусок адресной таблички, ножик Ростфрай, Лев Голицын, вервольфовские дела, пуговка. Ножик еще современный. Ну, плюс переключатель. Такой небольшой выезд у нас получился. Телефон, вы не представляете, весь грязнющий просто. Стирать отдельно надо. Всем спасибо за просмотр, друзья. Ставьте пальцы вверх, пишите комменты. До новых встреч. Всем здоровья, мира и добра.